Новый год– чудесная пора, и чтобы наполнить свой дом новогодним волшебством, мы ставим елку, вешаем гирлянды, а еще одна из частей новогоднего интерьера– это камин. Его, кстати, не обязательно покупать, его легко можно сделать самим. Для нашего камина нам понадобится клей, коробки, чем больше, кстати, тем лучше, обои с нужным вам принтом и скотч. Первое– это нам нужно склеить коробки между собой, чтобы они не расползались. Дальше формируем из коробок колонны камина и тоже их склеиваем. Приклеиваем обои к коробкам и украшаем их мишурой, бантами, чем угодно. Из сделанных коробок мы формируем камин. Внутрь вместо огонька я поставила специальную печку. Вы же можете поставить планшет с видеозаписью горящего пламени или просто нарисовать его. Спасибо за то, что посмотрели видео. Делайте камин, украшайте свой дом. Счастливого вам Нового года!